Привет, ребята! И сегодня у нас обзор вот такой штуки, которую мы нашли с Гришей давно-давно. Гриш, иди сюда давай. Сегодня мы без Барсика, потому что он у нас заснул. Сейчас вы его видите. Так вот, мы эту штуку нашли в секретном сундуке, когда были в путешествиях по моей деревне. Если я это найду, то я покажу вам эту флешку. Но правда там будет, скорее всего, стоять дата моего, когда я нашел. Я не знаю. Конечно, это было давно. Это было этим летом. Сейчас, если что, 26 ноября 2024 года. Вот. Смотрите, эта штука может делать вот так. Менять цвет. Красный. Ваня, зрителя уже не видно. Мы же снимаем на лампе, которая есть у всех блогеров. Да. Давай. Ребята, смотрите. Вау. Стой, Ваня, давай я лучше покажу. Ребята, стойте. Смотрите, она может светиться. Вань. Ого, подожди. Блин, я вылил. А еще, пацаны, она умеет вешаться. Смотрите, вот, видите, тут есть такая штука. Вот, давай включим свет у лампы нашей. Потому что у нас есть лампа. Только скрути нельзя. Ой. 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 Вот, это не яркий. Потише. Вот, да. Вот, смотрите, давай. У нее есть такой крючок. Вот, давай, вот такой вот. Сейчас. Вот, подальше. Видите, крючок. Сейчас. Вот, видите, я что сделал? Прикиньте, она очень прикольная. Ее можно брать с собой. Смотрите. У нее есть 3 уровня. Первый это славики. Второй еще сильнее. И третий самый сильный. Я когда спал с ней, у меня просто глаза слезились. Потому что она очень сильная. Давай попробуем. Выключи свет, если что. Глаза слезятся. Да. Даже я, смотрите. У меня сейчас они сухие. Да. Я дальше. Но все равно слезятся. Капец. Ладно. Так вот, если мы найдем, мы обязательно выложим это видео. Ой, блин, я случайно. Всем пока. Новое видео скоро будет.